Так, у нас есть старый замок, который делает вот так. Звуки не очень, что там внутри мы не знаем. Вот, особо лезть, все это развинчивать не очень хочется. Ну, мы попробуем тогда вот такую вот штуку. Это силикон-спрей для замков и петель, силиконовая смазка в аэрозоле. Вот, очень удобно распылять, когда не очень понятно, что именно и где смазывать. Немножко узковато. Так, ну здесь мы тоже смажем. Поглубже можно даже туда задвинуть все это дело. Опа. Ну, вроде готово.